В Минусинске состоялся четвертый этап чемпионата и Первенства Красноярского края по мотокроссу. На соревнования съехались участники из городов Красноярска, Канска, Минусинска, Бородинок, Кызыла, Черногорска и Кемеровской области. Ну, мне нравится Минусинская трасса из-за того, что она песочная. Ну, в ней в ней вот и и есть вот это. Тя -тя тяжесть, потому что она песочная, потому что после нескольких заездов она трасса начинает раз разбиваться и, и всегда начинает подбивать зад, то перед и в общем гонщик на в два раза быстрее устает. В соревнованиях участвовали как самые юные спортсмены 6-8 лет, так и ветераны мотокросса возрастной категории от 45 до 65 лет. В нынешнем году численность этой категории спортсменов составила 14 человек. В классовых заездах участники разных категорий показали свою выносливость, ловкость, искусство управления мотоциклом. Зрителям очень нравится. Трасса у нас как в То есть зрелищность, прыжки. А спортсменам нравится тоже, тоже компактность трассы то, что все просматривается, интересные прыжки. Э, и трассу сделали длиннее на 300 метров в этом году. По итогам соревнований в каждом классе были определены призеры. Так, первое место заняла команда города Красноярска, второе – Черногорска. А замыкает тройку призеров команда города Минусинска. Среди самых юных спортсменов следует отметить Артема Бродовского, маленького минусинца, занявшего первое место в своем классе и возрастной группе.